Ми вже рахуємо дні до нового року, і кожен планує свій відпочинок. А у нас з вами дівчата нарешті з'явиться час для повноцінного догляду за собою. Що саме варто було б зробити під час зимового відпочинку? Відповідь у рецептах краси. Новоречную отпускку варто провести с скоростью для себе куханы. У цей период можно зробити все, на що зазвичай не вистачає часу. Основными процедурами новогодних каникул, конечно же, являются спа-процедуры, направленные на детоксикацию и обновление вашего организма. Они делаются непосредственно перед праздниками, для того, чтобы улучшить качество кожи и уменьшить объем, либо сразу после. Эти процедуры занимают несколько часов, и поэтому Наши забеганные и загруженные дамы не всегда могут себе это позволить. К ним относятся сауны, массажи, обертывания и многое другое. А я же обрати для себе. Выбрать их советую в зависимости от того, чего вы хотите достичь, поднять иммунитет или снять стресс. Кстати, похудеть после праздника на спа-процедурах, это самое оно. А после каких процедур обличье мая трохи не пошиты Это инъекционные процедуры, такие как контурная пластика и биоревитализация, после которых на вашем лице могут появиться небольшие синячки и отечность, которые пройдут за 2-3 дня. А какие цены? Также рекомендую курс «Экспресс омоложения лица», который делается 5-6 раз с периодичностью 2-3 раза в неделю. Экспресс омоложение – это процедуры, направленные на стимуляцию и обновление вашей кожи. Гарантирую, после этого вы будете свежи, как майская роза. Может и лучше. Зерки после новоречных корпоративов берут отпуск и тоже смотрят за собой. Я на сцене уже 25 лет. За время фактически каждодневных малярно-штукатурных работ на лице кожа портится. Поэтому я делаю инъекции ботокса. Также зрителю малоприятно наблюдать за звездой с мешками под глазами. Поэтому я не вижу ничего плохого в том, чтобы обратиться к пластическому хирургу. Приделить себе увагу. И после свят матом это просто неперевершенный выгляд.